Вітаю, Андрію Миколаєвичу. Власне, дуже рада вас бачити. І кілька днів тому були раді всі вболівальники бачити вас на міланському стадіоні Сан-Сіро. Як воно що це за відчуття? Повернутися на ну другий можна сказати рідний для вас стадіон у якості гравця. Нервували? Ні, ну, було більше Мілан якраз празнував перемогу свого виграшу чемпіонату Італії. Значит, было отличное настроение у всех. И даже некоторые болельщики успели прийти на, мать, на наш матч э, и благотворительный, и пойти праздновать победу. Вы приветали свою команду с таким долгоочекованным чемпионством? У вас 11 лет в Милан этого чемпионства. Да, 11 лет. Ну, конечно, я э, на следующий день, потому что у меня была игра, они праздновали. Я увидев зі своїми партнерами, в частності з Пау Мальдині. Тому поздравив їх, це дуже важливе найтлан для мене. Ну і власне будь-який матч починається з роздягалки. У вас роздягальні були дуже зіркові. Про що спілкувалися перед матчем з одним із найтитулованіших футболістів світу? І чи підтримують вони Україну у цій війні? Ну Звісно, всі. Все спрашивают, все поддерживают, все интересуются, тем более после э, моей поездки в Киев. Значит, у всех есть информация. Спросили, как настроение, как идут дела, э, как атмосфера. Значит, э, всем это, это первая новость сегодня. И всем очень интересно, что происходит именно у нас. Власне, багато вболівальників я не можу не запитати, чекали на появу проанонсованого Ліонеля Месі. Чи є ваша інформація, чому він не долучився до цього матчу? Ну я так розумію, е все-таки щоб грати такі благотворительні матчі для цього для надо спеціальне розрішення від е страх страховичних компаній. Ну, Насколько я знаю, що ну Месі не смог приїхати. А...

Титулованого камерунського футболіста Самюеля Єто. і ви казали, що це власне він запропонував якусь частину коштів віддати українцям, а тим, які постраждали від війни і зараз тимчасово перебувають за кордоном. А як взагалі відбувалася ця розмова? Як от він вам запропонував, і яку саме частину коштів передасть фонд на потреби українців? Були зроблені спеціальні лоти. значит эти лоты, например, картину, которая отпечатки пальцев оставили в, таком, в такой форме сердца, со своей подписью все футболисты, плюс футболки после игры с росписью, Это будет сделаны определенные лоты, которые будут продаваться. Мы пока не решили, где именно сейчас мы формируем значит, понимание, где эти лоты будут продаваться и э, будет анонсирование, когда будем точно знать и приблизительно поставим значит, суммы, цифры, которые пойдут на благотворительность и пойдут э, и на фонд юнати 24. Это самое главное направление. Еще мая, так, суммы, на яку вы разраховываете, зібрати? Нет, мы пока ее не знаем, но я надеюсь, что футболки там со звездами І з бившими, і з нинішніми, тому що і тут дібали, грали, і остальне. Ви коли грали у Мілані, гольові паси вам часто віддавав Кларен Зендорф, і тут, на цьому матчі, ви йому віддали гольовий пас. Що це взагалі за відчуття було, коли з твоєї подачі знову забивають і взагалі оцей гол? Честно скажу, я давно не принимал участие в таких играх и даже не тренировался, поэтому мне первые 15 минут было немножечко некомфортно, но потом разыгрался уже и э, как бы чувствовал себя довольно-таки уверенно. У нас э, формат игры был очень простой, то есть кто устал, уходил, заходил, поэтому было в этом плане намного легче, но опять же было приятно э, и увидеть своих бывших партнеров по команде и с ребятами против кого я играл вспомнить некоторые детали было приятно что на стадионе было очень много наших украинских болельщиков которые пришли и для меня было важно что было очень много украинских флагов это была такая солидарность очень большое количество Людей, которые сейчас находятся в Милане, беженцев наших, там, по-моему, цифры больше 13-14 тысяч. Поэтому э, я тоже сделал определенную э, гуманитарную программу вместе с мэром Милана для помощи нашим беженцам. Мы как раз была возможность и обговорили с офисом мэра Так, ця програма движеться. все очень доволі. Задача було випадана. Ви коли йшли з поля, в мене, як у футбольного вболівальника, дійсно гусяча шкіра була, коли Сансіро скандував Шева-Шева. Що ви відчували у цей момент? Приємно, дуже приємно І, звісно, забув немножечко свою роль. Давно не грав такі матчі, ну було очень приємно, було б все таки Сан Сансіра, та легендарний стадіон, сама аура, сама атмосфера в ньому Это... е -е, віт історії. Та історія не очень приємно, що я був частиною. Команда перемогла 4-2 і турнірного значення, я розумію, цей поєдинок ніякого не мав. Але наскільки важлива для вас ця перемога, і можливо, наскільки важлива вона для України? Я думаю, важно это то, что э, люди пришли, получили удовольствие. Я знаю, была трансляция тоже. И я думаю, что в Украине смотрели этот матч. Было очень важно, наверное, немножечко людям где-то поменять атмосферу, оторва оторваться от новостей э, и есть, получить минимум какое-то удовольствие. Если они получили, я думаю, да. Для меня было это больше важно. Я знал, что они будут трансляции, что люди будут смотреть. И, как я уже сказал, очень важно, что пришли наши украинские болельщики поддержать. Зголосившись, власне, стати послом програми президента України United 24, ви приїжджали в Київ? Власне, сказали на початку інтерв'ю про це. А які ваші враження, ті, які ви транслюєте легендарним футболістам і, взагалі, діячам навколо світу, про те, що відбувається в Україні, і чи збираєтесь повертатися найближчим часом з якимись благодійними ініціативами до України? Но эти благодельные инициативы, они всегда есть. То есть у меня сейчас ряд будет и еще один матч. Но они были заранее запрограммированы. Там. И, и, и ужин будет. Эти все ивенты, они уже были запланированы, они идут, поэтому я в них буду участвовать. Конечно, все очень интересуются всем Всему очень важно знать, что происходит. И события, какие, как люди, значит, какое положение. Значит, все, с, можно сказать, уже с таким волнением значит, спрашивают о ситуации, о войне, как это происходит. Все очень волнуются. Очень много направлений сегодня, в которых нашей стране нужна помощь или гуманитарных, и, и значит, э, я считаю, одно ну, из самых важных направлений, это, направление, направление э, реконструкция тех э, стратегически важных объектов, как мосты, как дороги, как больницы, которые именно в данный момент нуждаются э, в реконструкции полной. Закупка медикаментов, скорых помощь. Сегодня огромное количество и врачей кинут. Потом, когда они хотят приехать и дать первую помощь нашим военным. И какое количество военных погибает. И все это очень важно. Важное направление. В Украине нужны средства. Надо очень плотно хорошо работать. Фандрейзинг это такая непростая вещь. Особенно для людей уже более трех месяцев. Значит, длится война. И очень важно. Значит, это как волна, она как она приходит и людей надо поддерживать, мотивировать, рассказывать правду о том, что происходит, насколько тяжелая ситуация, что она никуда не ушла, она у нас остается еще какие напряженные бои идут сейчас, какое количество людей видно. наших солдат, какое количество мирного населения, детей. Это, это все надо об этом обо всем надо говорить, людям надо напоминать. Надієш що багато відкликнуться і і допомагати. Ми сподіваємося з вашою допомогою обов'язково. І останнє запитання я бачила у вашому інстаграм, що вдалося вперше від початку війни побачитися з мамою, і сестрою, які виїжджали з Києва. Що це були за емоції від цієї зустрічі? І, власне, можливо, є якісь речі, які вас найбільше вразили з їхніх розповідей з того, як вони їхали з повоєнного Києва. Ну, звісно. Для меня э, увидеть маму и сестру, они как раз приехали на стадион, поэтому э, я их так, так сильно, крепко обнял. Было приятно, что мама э, маме лучше, она чувствует сейчас себя лучше. Осталась, посмотрела футбол, потом мы поехали поужинать. Мы, конечно, и, и мама, и сестра спрашивают, как э, там э, назад, в Киев. Всі хочуть вернути. Ми очень сильно сподіваємося, що буде за нами победа и на нашу землю вернуться. Ми також дуже сподіваємося. Дякую вам, Андрій Миколаївич, що знайшли час. Я сподіваюся, ми залишатимемося на зв'язку. Успіхів вам, у всіх ваших починаннях, у всіх ваших проектах, особливо що стосується програми президента України Юнайтед 24 Слава нашей армии, слава Украине. Героям слава. Дякую.